Ну что, приехали на мою любимую загрузочку, что будем сейчас забирать. Красота. Итак, у нас сегодня загрузка вот такого дозера Джандира 850L. Но вопрос в том, что у меня нет серийного номера то, что набито, как это, видишь? Брокер уже не берет трубки. Эти говорят, типа, нам нужен этот номер. У меня есть номер загрузки. Еще какой-то биофлейн. Говорят, нет, надо вот такой, типа. Здесь их несколько стоит. Что делать, фи, я знаю. Как всегда, нахуй. это американцы. Надо эту фигню. Вычистить. Я этих американцев не понимаю в край. Ты же знаешь, что тебе нужно этот груз везти в Нью-Йорк. Ты знаешь уже, что сегодня приедут, должны забрать его. Ты что, не можешь его довести до ума, там, почистить, посмотреть, заводится он или нет. Я вот приехал, пока мы нашли номер груза. Теперь они... А, блин, надо же почистить груз. Пока они нашли, как его открыть, как запустить его, как его завести. Это уже, кстати, не в первый раз такое. Надо ее загрузить, померить все размеры, поехать на весовую, заказать пермиты на дорогу. И если если то надо еще эскорт. и скор. Это все время. Не будьте американцами. Загрузили мы этот эскаватор, взяли бумажки и поехали.